Алло. Да, Денис Вячеславович, здравствуйте. Привет. Отдел ликвидации предания хотел, что компании. Назовите мне, пожалуйста, причину отказа от платежа, который прописан в нашем третьем договоре. Внятно, гов... внятно, говорит, внятно говорить можете? Нихуя не понимаю, что говорю. А вы... Говорю, причина от, от, отказа от оплаты долга в добровольном порядке перед компанией швидко грошей, которая прописана в кредитном договоре, который подписали своей рукой. Назовите мне ее. Нету денег сейчас. Нету денег. Реально не да. Еще. Ну а это как? Объясните Нету. мне, пожалуйста, как я при отсутствии... А как? Человек три месяца существует без денег. Как это возможно? кто коммунальные платит, кто продукты покупает, кто это все делает, кто на проезд вам деньги дает. То есть вы считаете, это что, это... что я не должен покупать себе еду, отдать а вам деньги, да? Конечно же да, конечно же да, потому что вы... Да я умру! Если, если мы вам не дали эти кредиты. Тогда я умру! Не умрете. Раз за три месяца выжили, значит не умрете. Так я выжил, потому что я вам не отдавал деньги, я а покупал себе еду. Не вили, купите себе два мешка и кушайте месяц. Не-не-не, вы, вы я понимаю, вы ну, живете на Мивине, но я не могу. Мне нужно питаться хорошей едой. По а прописке вы проживаете? Какое твое дело? Что, приехать хочешь? Не, я приехать ехать, не буду, чем ты мне нужен. Я сделаю так, что приедут. Кто? А это ты уже узнаешь позже. Я спрашиваю по прописке, кто проживает. Зачем да тебе эта информация? Ты должен на ответить. Я нет, должен на нее ответить? ответить. По, по этому адресу будет делаться примитивное заткание. Моя, В данной нет, диалоге нет, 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 моя работа нет, очень простая, что помещение? я должен нахуй тебя послать Сколько? и все, чем подальше. Сколько проживает человек в данном помещении? 84. 84. Имя, имена, фамилии этих, людей. Давай, Всех? я выписываю. Всех? Ну, нету у меня списка сейчас. Нету списка сейчас. Да, Давай, значит, перезвони, мне, привет, перезвони привет. мне через лет сто, когда я ебанусь полностью, тогда я с тобой поговорю на такой тему. Нет, ты уже сегодня это сделаешь, ты уже сегодня, потому что... Я для... сегодня только нахуй тебе И пошли, все, не более того. Или отец может выйти, потому что у тебя два дня. Или отец может выйти, или друзья придут у тебя подвезет за что-то, пока ты деньги не отдашь, будешь на скотче у дверей. Или же, если же этого все-таки не случится, то мы все-таки перед, перед, передадим это дело на Укрбор, а уж тогда они с тобой разберутся помного, намного посерьезнее. Не Ой, бля бля этого ну, Ой, блядь, пиздец. ну, давай, передавай. Ля -ля -ля, ля ля тополя, бедный, несчастный. Не за что жить. На вокзале питаюсь. Бат Батя, что сказал? Сами там кормят, или кто на том вокзале? Меня кормят э, микрофинансовые Вон. организации. Я иду, беру деньги и живу за их счет. И все. А, вот так вот, да? Да. Ну, давай тогда, чтобы я тебе не звонил по сто раз, хорошо? Ты мне говоришь, что я отказываюсь от оплаты долгов, в добровольном порядочке, и мы с тобой больше не будем... Не, я, я такое говорить не буду. А почему? Ну, Ты, нахуя ты, ты такой вот герой, дай Боже, скажи, да и чтобы я тебе не звонил больше, ну какая это разница? Ну так. вот именно потому я и не скажу это. Ну а почему же? Ты же вот смелый, взрослый, no. понятный пацан. Давай, давай. Тяжело доходит сейчас. Я сложно. в любом случае доберусь до отца, если мать жива, то и до матери доберусь, понимаешь? Я, они отдадут эти деньги за тебя. Пообещай мне сейчас да. это. Давай а, пообещай. А вот когда ты придешь, а вот когда ты будешь придешь следующий раз, я в следующий раз, чтобы подыхать или что-то случится, да? Алло, Губашлёв, пообещай мне, а что именно так и будет. Или в банк, или иди ты в банк, вот там тебе скажут, что, а иди туда, где ты, откуда ты пришел. Там это Потому очень много времени занимает эта процедура. А такие шарашки, как вы, в течение, течение нескольких минут я и деньги, и а мне хватает. 500 гривен никто не подаст. Ты же uh. да не думаешь на будущее, бомж. Потом ты пукан мне по барабану, естественно, это сахуня. Или, или ты умереть, умереть уже собрался? Ты не думаешь про будущее. Обстоятельства жизни могут поменяться в один день. И завтра тебе завтра нужно будет... Оп, бля, малый, как тебе, да. А ты, бомжа, будешь лазить. Протянутой рукой на вокзале с какими-то документами, что подать мне с каждой маршрутку будешь заходить и просить. Это будет Это только щекло. после того, как ваши все шарашки позакрывают. Потому что пока вы работаете, Никогда у меня денег жизнь, хватает. Этого не случится. Ну Нет, значит не случится, я буду всю жизнь да. жить Умрем. отлично. Никогда этого не будет. Ну, я не хочу, чтобы их позакрывали, потому что мне так выгодно. Я так охуенно живу. А, выгодно тебе, да? Ну конечно, Но... пока вы существуете, у меня все а заебись. А а это Отдашь ты этот дом, заблокируй тебя бомжа, я увижу, как тебе будет выгодно это. Когда потом ты будешь подыхать, я тебе никто даже 300 гривен не даст. Вот тогда ты узнаешь. Ну, тупо, ну, баран, я, давай, я давай, только что бомжа. тебе сказал, что такого не будет, ну, потому что вы работаете, дальше, и это мне... отлично Поэтому для меня. Не выбрасывай карточку, бомжа. Не выбрасывай карточку. Ушлеп, ну, слушай меня. Родители, родители понесут ответственность перед твоими долгами, если ты этого делать не хочешь. Не ну, думаешь, давай, пообещай думаешь. мне это, ушлеп. Ага.